Не все задуманное получилось во вчерашней игре. Собрались с ребятами, обсудили, и с учетом вчерашних ошибок, где-то ребята сегодня все делали намного быстрее. От этого получалось много хороших атак, соперник не успевал, и, соответственно, это ну, вылилось такой результат. Ну, уровень соперника, мягко говоря, соответствует регулярному чемпионату, где ваша команда забивает там, по 10 голов, по, по 12 голов. Ну, по сопернику сложно что-то комментировать, но ну, могу сказать одно. Если это финальная часть, да, то случайно сюда команды не попадают. Да? Надо пройти свои подгруппы, там обыграть. Они играли, я знаю, стыковые матчи. Поэтому раз соперник сюда попал, значит они по праву ну, входят в восьмерку лучших команд Украины. Поэтому сложно что-то мне еще добавить. Может, не все у команды получилось. Может, мы сегодня неплохо сыграли вы же понимаете, что этот финал состоит не с одной игры, поэтому это длинный путь. Поэтому здесь есть и такая, можно сказать, турнирная стратегия, да, как кого когда насколько выпустить. Поэтому, думаю, это нормально. Тем более, результат, скажем так, позволял дать всем поиграть. Поэтому... Ну, главный тренер э -э немножко попробовал ребят где-то в не тех позициях, которые они привыкли играть, то есть на, на будущие игры там посмотреть, потому что у нас здесь ограниченное количество, там всего 18 человек приехало, хотя в команде но у нас больше футболистов, поэтому нет возможности сейчас да, дублировать два человека на место, так, ну, 22, так, 25 у нас заявлено футболистов, поэтому плюс еще один... Дима Ефименко там получил травму сейчас до конца еще не знаем, насколько серьезную. Поэтому, если там, не дай бог, что-то окажется серьезным, у нас уже в принципе останется 17 человек. С учетом этого где-то немножко были эксперименты в этом плане.